Всем привет снова! И сегодня я хочу показать, помните тот коробок? Вот сегодня я хочу с ним показать, что сделать, если ветер дует сильно и спички не зажигаются, что сделать, чтобы они быстро зажглись и не задулись. Самый легкий способ, вот, взять спичку и сделать на ней зарубки. Не кажется? Ну даже не кажется, так есть, я уже испытывал. Вот обычная спичка. Вот обычная спичка. Чтобы ее задуть, не нужно усилий. Все. Второй способ. С зарубками спичка. О, вообще фигня. Самое главное, смазать спичку клеем. Можно оловом. Оловом по краям. Когда олов растворится, легкий металл, то спичка может гореть около 2 минут. Это правда, проверял. Вот, это лаком покрыто. Лак тоже очень хорошо горит. И на ветру он мало. 50%, что она зажгется с лаком. Сейчас я зажгу. У-у-у. Еле задул. Так что, если вы хотите, чтобы спичка долго не тухла, возьмите и намажьте ее клеем. Лучше всего клеем. Если нет клея, то намажьте спичку всегда лаком. Пожалуйста, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Всем спасибо, всем пока. Еще буду снимать такие видео.